Развалилась вся оборона. Вы мешаете. Идите подальше от, меня. Что, мне уйти от вас? Не-не-не. Наше дело как бы маленькое. Нам, нас кормите. На поля вывозите. Валентина, готовый? Готовый. Вперед. Пацанчик, как говорится, неплохой. М -м -м, молодой еще. Я, честно, даже не знаю, как это объяснить. Может кто-то из нас попадает на чемпионат Европы? Вот книгу закончил, одну уже прочитал. Ремарк черный обелиск. Паловались просто. Мак, Мак, зайди, Мак, Мак, зайди. Добрый день, сегодня про тему с Вы знаете, благодарность проходит быстро, страх никогда. Приставка телевизор, новости и сумасшествие. Ай, солнце, да? Ребята должны улыбаться. Сидим я же говорю, все как мумены. <laughs> <laughs> давайте, Иди сюда! Давайте, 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 давайте. Выпустить запрещенные чипы никак нельзя. Мы ждем от них только единственного – результата. Но, но, знаете, пришел, а То, что, да? Да, нормально. Да. Если дорогой наш Андрей Русал решил перейти на общение через средства массовой информации, нет вопросов, мы можем это поддержать, мы скажем, что дверь для него открыта. Называется, из всех худших вариантов выбрали наименее худшие. Это бесполезное занятие. Все президенты будут улыбаться, сжать руки. Кивать головой. Президент потом скажет, что это не он, а это его директор. А директор скажет, это не я, это у меня сторож на воротах. Он большой фанат, собрал зарплату последнюю и поблагодарил судью. В Зальцбурге существует традиция на выездных матчах своей команды закопывать возле стойки ворот монетку. Какие вопросы? Мы про планы. Про... Какие планы? Планы на весеннюю часть чемпионату. Читайте.